Приветствую всех на моем канале, всех вас очень рада видеть. Сегодня я вам расскажу про влияние погодных условий на топку печки, на топку камина, на тягу. Замечали же такое, что иногда печка дымит почему-то? Так вот, разберемся. Для начала, конечно, нужно вам проверить, правильно ли построена печь, спроектирована, почищены ли все колодцы, дымоход. Это нужно чистить один раз в год. Нужно это все проверить. И потом, естественно, влияет на дымление печи времена года. Например, зимой, когда холодно, тяга хорошая, дым выходит через дымоход, и все прекрасно. Хорошая тяга, хорошо горит, дома тепло. А летом, например, печь дымит, все, весь дым идет в дом, практически не горит, а просто тлеет, потому что дым уходит в более холодное помещение. Так как на улице за окном жара, дым уходит в более холодное помещение, то есть в дом. Так вот, другие погодные условия, это такие как дождь, снег, в общем, осадки, гололед, туман. Это все ухудшает, поэтому печь плохо горит и может даже дымить. Вот. Принято еще считать, что низкое атмосферное давление также влияет на топку печки. Но не стоит принимать это однозначно, так как все зависит от циклона проходящего. Например, если циклон подходит только к нам, то, естественно, осадков пока нет, и будет наоборот хорошая тяга, и все будет хорошо гореть. А если циклон уже у нас проходит, то будут осадки и, соответственно, ухудшает горение печи. И это может все дымить. Вот. Надеюсь, мое видео было для вас полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждем новых интересных и полезных видео. Всем пока!